Закуска из 90-х. Вау! Мясные рулеты. Тренд всех застолий и праздников в 90-е годы. В наше время крайне сложно на рынке купить рубец говяжий, требуху. Но когда удается, я обязательно готовлю этот простейший, но очень вкусный рулет. Такое необычное блюдо идеально подойдет к праздничному столу в качестве сытной закуски. Я взяла целую требуху говяжью. Хорошенько нужно почистить и промыть в муке и соли, чтобы не было запаха. Режу на небольшие квадраты кухонными ножницами. Мне так удобнее. Конечно, из целого куска требухи получилось 8 кусков, то есть на 8 рулетов. В итоге использовала только половинку требухи из данной пропорции. Остальное можно просто отварить. Жир с внутренней стороны убираю. Для рулета лучше брать толстую требуху, так вкуснее. А мясо можно любое, у меня говядина. Режу на тонкие пласты, можно просто мелко нарубить. Жир и сухожилия срезаю, я их не использую в мясном рулете. Кладу в мясо только соль, черный перец и молотый кориандр. Хорошенько все это потом перемешиваю и убираю в сторону. Можно мясо так заранее засолить и держать в холодильнике сутки. Готовлю рулеты двух видов с говядиной и курицей. Для рулета взяла куриные бедра, они сочнее и нежнее. Удаляю только косточку и лишний жир. Кожицу я оставляю. Так же, как и говядину, солю, перчу и кладу молотый кориандр. Все тщательно перемешиваю, и можно уже собирать рулеты. По желанию можете добавить свои любимые приправы и специи. Чеснок в мясо я не кладу, так как буду готовить рулеты со зверобоем. Это сладкая паприка, перекрученная с чесноком. Чеснока здесь достаточно, и поэтому рулеты будут такими ароматными и вкусными. Соль тоже присутствует в зверобое, поэтому не солю дополнительно. Укладываю рубец шершавой стороной сверху, кладу зверобой посередине и ложечкой разравниваю, отступая от края 2 см примерно. Кладу поверх зверобоя мясо ровным тонким слоем, чтобы не было зазоров между ними, тоже отступая от края пару сантиметров. Заворачиваю, как обычно, рулеты, прижимая руками, чтобы было как можно плотнее рулет. Стараемся закрыть рулет так, чтобы не торчало мясо. Заранее затем подготовила я толстую нить кулинарную. Желательно надо, чтобы она была крепкой, чтобы хорошо обвязать рулет. Завязываю концы дважды. Затем протягиваю длинную нить снизу и протаскиваю ее через нить, зафиксированной посередине пальцем. Вытягиваю нить так, чтобы она плотно прилегла к рулету. И так полностью обвязать до конца. Концы я завязываю хорошенечко, или можно просто закрепить зубочисткой для надежности. В принципе, можно рулет просто обмотать нитками, если вам кажется это нудным. Такое же проделываю я и с куриным рулетом. Кладу зверобой тонким слоем и поверх куриное мясо. Это заняло некоторое время. Я имею в виду обвязку. Поставила на огонь большую кастрюлю. Буду варить все за раз. Кладу рулеты в воду. Воды должно быть достаточно, чтобы она полностью покрыла рулеты. По желанию воду можно присолить и положить лавровый лист и черный перец, горошек. Варить рулеты нужно на маленьком огне 3,5–4 часа как минимум, так как рубец готовится очень долго.
В горячем виде готовые рулеты обворачиваю в фольгу. Так они не обветриваются и получаются ровненькими. Перед тем, как разрезать рулет из требухи, его нужно хорошенько охладить. Мясная нарезка из требухи подается как холодная закуска. Выглядит такая закуска потрясающе. Очень мягкий рубец. Жуется отлично. Пряный аромат зверобоя чувствуется в мясе. Приготовить такую закуску из требухи можно заранее и впрок. Плотно обвернуть рулет в фольгу и держать в морозильнике, а перед подачей только разморозить и нарезать. Это очень полезное и питательное блюдо. Конечно, повозиться придется, но помните, мы готовим еду для того, чтобы сделать счастливыми тех, кто ест приготовленное нами. Спасибо всем за просмотр, удачи и отличного настроения. С вами была Наталья. Пока-пока.